дочка наша самая младшая пострадала. Мы гуляем постоянно с собаками и у реки, и в лесу, и за городом. Вот, то клещи такая довольно частая проблема. Вечером купали, нашли клеща. Сняли, ну, не особо как бы значения не придали, потому что ну, ведет себя хорошо, чувствует тоже. Буквально через два дня стало плохо. Стала вялая, скучная, не кушает, не пьет. К вечеру, там, да, днем она не ела, к вечеру она вообще перестала ходить, легла, вот не вставала. Ну, тогда обратились к врачу, поехали, сделали анализ и вот подтвердили пироплазмоз. Насколько я помню, вы вчера к нам э, пришли с э, собачкой, вот mm -hmm. да, которая э, клинически была не очень здоровая. Мы взяли исследование, э, у нас подтвержден был пироплазмоз. Да? Да. Mm -hmm. Мы вчера немного полечили ее. Как у нее дела mm -hmm. вчерашней кабинет? Ну, после вчерашней стало гораздо лучше. Ему, мусенька, мусенька. Да, что изменилось? Ну, аппетит появился. До этого она вообще не кушала и не вставала. Температуру проверяли? Вчера вечером была повышена. Сколько? 41,5. Ну, я умничка. Вчера тебе было плохо-плохо. Мы говорили с вами вчера о цвете, э, как она писает, мочи. Темно-коричневый. Темно-коричневый. Темно При этом заболевание очень, ну, такая не очень хорошая. Болезнь, она очень сильно бьет по паренхематозным органам. То есть при этом заболевание страдают печень и почки. Собственно говоря, почему моча становится темной? Потому что э, печень не справляется с тем количеством токсинов, которые выделяются при паразитирование клероплазмозой, mm -hmm. бобезиоза второе название. Да? Почему температура? Потому что не выделяют токсины, и организм, естественно, реагирует воспалительной какой-то реакцией, mm -hmm. в том числе и температурой. Что клещ переносит огромное количество заболеваний один одна из которых это пироплазмоз клещ начинает заражать собак собаку данным заболеванием э, не ранее чем через сутки после того как он укусил если вы вышли сейчас на улицу а через два часа нашли с, с клеща который прилип к вашему э, любимцу то достаточно его убрать, выкрутить, шансов, что животное не заболеет, даже если клещ был заразный, очень много. С Другое дело, что если вы обнаружили этого клеща на следующий день или позже, тогда этот клещ уже мог заразить. Очень важно, чтобы хозяин понимал, пероплазмоз которое нужно лечить в самом-самом-самом начале. Для этого хозяин должен знать основные признаки. Первое животное, которое заболевает пироплазмозом, повышается температура. Второе. Животное, которое заражено пироплазмой или бобезией, у них становится более темная моча. Третье. Если у животного становятся слизистые белые, бледные, или склера глаз становится желтой, это говорит о том, что, скорее всего, у нас проблемы с печенью. А если до этого укусил его пероп плазмозный клещ, то скорее всего это именно это заболевание. Ну и самое а, последнее такое общее это а, состояние. животное становится вялой, немножко, не, не даже если сейчас животному стало лучше, я вас очень прошу, вот все, что назначаем мы в клинике, да, пожалуйста, ничего не назначили там лечить там неделю. Не прекращайте, даже если все хорошо. Многие прекращают, это вообще неправильно, потому что у есть два этапа в данном случае. Мы назначили капельницы не просто так, а чтобы не было вот именно второго периода развития заболевания. Через пару дней нужно будет повторить исследование крови что там у нас, насколько восстанавливается гемоглобин. Но ну, я думаю, исходя из того, что мы начали лечить вовремя, то все, все, будет хорошо. Пока вот минимум неделю нам нужно еще походить на капельницы, на уколы. Рекомендовал настоятельно ни в коем случае не бросать курс лечения, несмотря на то, что собаке может стать уже гораздо лучше.